мы вот случайно попали в этот городок. Кошице — это второй по величине город Словакии, основан в 14 веке. Хотел еще рассказать об этом квадрате. Здесь ветеринарный институт городу подарил лошадь на 10 лет. 10 лет прошло, лошадь забрали, постамент остался. Вот такая история в городе Кошице. Второго сентября проезжаю по